Она длинная очень. Да, она опера тяжелая. очень. Опера. Казалось бы. Опера Бельканто. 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 Эта партия сложна тем, что она должна быть как и драматическая, то есть должны быть драматические оттенки в голосе и очень виртуозные, колораторные. И естественно 70% партии. Ну, певица должна находиться на сцене то есть это тоже очень трудно это очень таких для выносливых недаром мансарат Кабалье говорит что это самая сложная партия даже из ее репертуара но так она оценивает нецети ну, когда Анна жил Более. тогда вроде это очень там не нагружали вокалистов. ну как раз когда жил до нецети было сложно не то что сложность в том была что что э, искусство Бельканто было на самом пике высочайшего развития. Ага, вот так получается. И mm -hmm. вот эти вот вир виртуозные колоратуры, и плюс уже какая-то не только техническая, но уже драматическая насыщенность должна быть mm -hmm. присутствия голоса. Поэтому это очень как бы все сложно на самом деле. И слава богу, что у меня есть такой, был такой опыт. Скажите, а вы продолжали работать в филармонии эти годы, да? И что вы там пели, что вы поете в филармонию? Тоже ведь репертуар все время надо обновлять. Безусловно, репертуар разнообразный, у нас разноплановый от эстрады до классики, плюс еще мы работаем с детским лекторием, то есть это вот детские песни и. Ну да, вы же кафедру академического пения да, заказывали. Да, да. Это немножко другая ведь, правильно, э, система пения. Но филармония учит... Формирование звука. Да, филармония учит нас быть универсальными певцами. Ну. С какой-то стороны это может быть не очень хорошо, но а с другой стороны и плюс есть. Я, я ну. считаю, что во всем нужно искать положительные качества. Данной, данной области вот в филармонии я работаю... Ну, над тем, чем не получается. Ясно. А вот с Анной Братусь вы вместе у Алины Николаевны учились? Конечно, с Анной Братусь мы однокурсницы, мы очень тесно дружим. Да. У Алины Николаевны все как, знаете, как большая семья. Нет, Алина нет, Николаевна наша мама вокальная, а мы у нее как братья и сестры. Но у вас между вами какое-то соревнование какое-то идет. А? Есть, знаете, как... Здоровая конкуренция, да. когда... да. здоровая конкуренция, когда... Здоровое Здоровая конкуренция, когда человек чего-то достигает, и мы радуемся этому, и как бы учимся у этого человека, а как он этого достиг. И поэтому я считаю, что тут никаких не должно быть проблем и У каждого есть свои слушатели, свои поклонники, Конечно, правильно? Конечно, да. Видите? Каждый по-своему. Это, это и хорошо для творчества. Конечно. Хорошо. Каждый по-своему должен развиваться, и каждый должен искать свой путь. Вот у Анечки такой путь, у mm -hmm. меня такой путь. Да, вы еще параллельно умудряетесь петь в церковном храме, на празднике там или когда? Вот расскажите об этом. У вас муж священник, можно это конечно, говорить? Конечно. А он тоже закончил нашу консерваторию, то бишь академию, да? Да. Баритон. Да. Вот. Ну, церковная история это тоже шла параллельно моей жизни. С 2007 года мой муж был рукоположен и принял сан диакона. Сейчас он служит в Спасо-Преображенском соборе протодиаконом, но как бы не оставляет все равно творческую какую-то вот линию, все равно он и выступает иногда, и бывают у него и концерты, и у нас совместные концерты Совместные с ним. есть? Совместные есть, да, у нас был концерт совместный в филармонии, назывался «Ликуй душа», и пели мы тоже на концерте вместе на Крещение 1025-летия. Ну, в общем, я думаю, что для него консерватория тоже сыграла очень большую роль. I'm going só В конце этого месяца появились афиши, что будет э, интересный концерт, он из такой духовной музыки, вот, и, и, вы, и ваша фамилия там есть, расскажите, э, название у него замечательное. 29 апреля да. в 18.00 Донецкой областной филармонии будет проходить концерт, называется «Аллилуйя любви» такое красивое название, состоящее из двух слов, которые сами по себе э, как бы самостоятельные, а вместе они приобретают совершенно потрясающий смысл. Э, в наше время не хватает всем любви, а тем более в пасхальные праздники э, мы хотели как бы сделать свою творческую каплю. Угу. Вот, и отпраздновать этот праздник. Но... Он готовился около двух лет. Пожимой. Вот да, мы планировали его в прошлом году, но так как у меня была поездка в Чехию, я была на гастролях, готовила Анну Болейн, то мы перенесли на этот. При сотрудничестве… Кто там участвует? С трудного оркестра «Виола», камерного хора Академии музыки под управлением Алиме Назимовной Мурзаевой. Так. И, в, в общем-то, академ... и меня. Да. Вот музыкальная это... академия. Да, хор. музыкальная угу. академия. Вот три, э, три участника три основных. Участника. Два года. Да, два года угу. собирались петь эту программу. И вот, наконец-то, надеюсь, А композиторы? Композиторы в основном западноевропейские. От Вивальди до Пуленко, до Пучини, то есть до современных Румби. Ну, в общем, Там музыка... Там и, и Гендель, и Россини и есть. И есть. Mm -hmm. Это шедевры, можно сказать, жемчужины музыкальное искусство европейского. А заканчивается... А с... заканчиваем мы, как ни странно, русским композитором Петром Ильичем Чайковским, где мы будем петь гимн любви, гимн Всевышнему, и вот такой будет красивый ну, да. концерт. Чайковский, он, как и Пушкин в своей музыке, откликнулся на все, э, слы, на все возможные явления человеческой жизни. Вот Пушкин откликнулся за свою недолгую жизнь, Петр Ильич. Ну, Обычно же э, такой концерт собирает полный зал, да, вот я как-то пару раз был, и это очень памятно. То есть не бывает свободных мест, даже с детьми приходят, и детки такие есть, есть конечно, ведут вся себя так сказать, по-детски, а есть очень-очень серьезно слушают и видно. Я думаю, что на эту музыку придет много людей, потому что она настолько красива, что она доступна любому человеку, даже ребенку. Так и главное, музыки уже 300-200 лет, понимаете, и она живет сегодня, и каким спросом да, пользуется. да, да. Это потрясающе, это грандиозно просто. Я жду всех, всех наших зрителей на этот концерт, приглашаю и надеюсь, что они получат потрясающее удовольствие от него и Хорошо. зарядятся вот этой положительной энергией. Хорошо. А у вас планы на какое-то большое будущее? Есть еще? На большое будущее у меня есть планы. Как, кому, когда вы никому Какие? не говорили когда-то? Ну, э, во-первых, знаете, говорят такая пословица, если хочешь рассмешить Бога, то запланируй что-нибудь. Поэтому для меня план – это просто жить, просто быть частичкой, частичкой этой жизни, быть человеком, mm -hmm. быть мамой, быть певицей. А дальше вот как сложится, знаете. Как ну говорится. что ж, передача наша подошла к концу. Спасибо за беседу. Желаю вам успеха и во всех ваших начинаниях и в совершениях. С нами была солистка Донецкой филармонии Лона Коржевич. До свидания, до будущих встреч.